Так, российский лоу-фай еще до того, как придумали лоу-фай, 1981 год. Стук-бамбук. Если это не рофл, сейчас посмотрим. Легкое дело холод. Ладно, погляжу. Теперь стук бамбука, нежный мед. 15 лет назад выложили. 92-й год. Я прячу тело на белом фоне. Бля, ну клип жесткий какой-то. На снегу. Бля, если учитывать, что это 92-й год, ебать, что это, какой клип они сняли. Ну, и клип вообще вот прошло сколько? Минута? Ну, это жесть какая-то. Молоко утопить ладони. Я утону в пуху. Стой, молоко утопить в ладони? Я утону в пуху? Вот мне нравится подобное. Типа в пуху как можно утонуть, оно типа мягкое такое, да? Она такая, опа, а я утону. Особой формы снежный мед не тянется, не льется, не так уж холодно. Ну, опередить время это тоже плохо, к сожалению. Потому что люди не понимают в тот момент, когда они выпускают и начинают... Ну, а когда наступает уже, видишь, новое время, люди начинают слушать те, кто заново запустил этот цикл. И забывают про то, что было до этого. Только истинные и гурманы назад смотрят. Наоборот, светло. Ну, это вообще клип вообще пиздец. Будет светло. И музон просто он тебя утопает куда-то. Вот картинка идеально, мне кажется, подобрана под трек. Ну, естественно, это андеграунд, потому что... Ну и тем более 92-й год, я думаю, вряд ли там какие-то... На каком-то лейбле они были, которые типа дальше куда-то заливают в сервисы стриминговые. Похоже на то, что... Ну, блин, в то время кому такая музыка нужна? Когда вот это радио было, все, да, 92-й год, железный занавес открылся, можно делать все, что угодно. Но все равно делали-то бабки на том, что популярно, а не на том, то, что интересно. Бля, ну очень круто. Там просто очень талантливые люди были, и не за бабки, а за искусство. Дор скорее за бабки. Ну, не знаю. Ну, понятно, да, с приходом популярности в тебя и коммерция входит. Кушать-то хочется, это понятно. Но я бы не сказал, что там дело в бабках. Потому что когда она начинала, просто играя на гитаре, пока ее Вова Галат не заметил и не сделал из нее того, кем она сейчас является, пожалуйста, она просто делала музыку, делилась своими переживаниями. Добрая, милая девочка, хорошая. Обожаю ее. Вот кто за бабки, так это иностранный агент Моргенштерн. Но он это и не скрывает. Но это яркий пример тот, кто за бабки. Инстасамк тоже. Яркий пример того, кто за бабки. Но они этого не отрицают.
Вечный порох, хмель пчелы, религия предмет. Я утопаю в белом меду. Блин, вот как будто, я не знаю, не инагент, на всякий случай инагенты, Ice Peak как будто вдохновлялись вот ими. Возможно, вот что-то вот как будто концепция похожа. Не по звучанию, а вот именно по форме, по содержанию. Блин, мне кажется, если бы они сейчас, вот это стук бамбука в 11 часов, двигались, их бы закрыли быстренько. Ну, очень концептуально. Я знаю, что цветы сжигают себя, когда приходит холод. Это пиздец. Очень круто сделано. Блин, тогда же не было неоновых ламп, и они, походу, лампы для кварцевания поставили, чтобы снять. Бля, вообще круто. На самом деле, много кто вдохновлялся этими группами, есть еще парочку. Скинь, Серег, скинь, пожалуйста, я погляну. Ну, вот это очень круто. Блин, жалко, на Яндексе нет, я бы с кайфом бы добавил вот этот трек. Очень круто. А что еще есть? Слабый тигр. Это какой год? 91 год. Вот как раз, наверное, все упало, да, и они начали делать. Слабый тигр сильно? Сейчас посмотрим. Ну, атмосферу они с самого начала задали. Бля, погружение максимальное, это пиздец вообще. От картинки и звукового сопровождения я прям вообще все чувствую. То, что они хотят сказать. Ебать вообще. И вот это придает своего шарма, то, что картинка не вот это вот вылизанная, идеальная, вот Full HD качество, блядь, 150 тысяч миллионов К. Именно вот этой старой камерой и надо было снимать, чтобы передать вот эту картинку. Прям, да, если эффектом даже каким-то состарить, вообще не то будет. Вот оно прям вот так должно быть.
Но это хтонь вообще, это жесткая хтонь, это пиздец. Слабый тигр, раненый в кровь, с глазами немого мальчика, связался с луной по чуткой радиостанции и жаловался глупый на пулю. Виноват, это не пуля. Бля, мы многие так делаем. Бля, это пиздец вообще. Вот у меня ассоциация, вот прям наркотики зло, вот как будто в 90-е, вот героиновые наркоманы, вот это, вот прям сопровождение вот этого всего, вот реально не хватает, чтобы вот они показали кадр, где вот, когда лестницы показывали, вот чтобы там облеванный просто человек лежал, блядь, и рядом с ним шприцы, чтобы показать вот эту всю угрюмость, вот эту хтонь, безжизненность, блядь, всего того, что вот они передают. Очень атмосферно. Ебать как. Пиздец. Прям реально упороться хочется. Ну, это коматоз, просто коматоз. Это пиздец. Мне очень нравится. Ебать. Что за звуки? Вокал вообще шикарный. Ну вот прям у Айспика четко прослеживается то, что они стук бамбука слушали. Прям очень четко. Напоминаю, Айспик является инагентами, наверное, на всякий случай. И все, и солнышко встает после этого всего. Пи***ц. Кто там еще есть, Серег? Ты сказал, там еще парочку есть. Ну, я в ахуе. Выдержки из фильма «Память Достоевского». Там кадры из фильма были. Ну, там хороший режиссер поработал. То, что такую штуку сделал. Ну, прям очень атмосферно. Легкое дело холод. Бля, тут целый альбом.
Ебать, вот начало просто пиздец уже. Просто бери и сэмплируй, это пиздец. Бля, 91-й год, я в ахуе. Ебать. Вот откуда нахуй они эти звуки берут? В 91-м году сейчас просто ты все что угодно можешь найти в интернете. Просто очень долго копаться в этом говне, блядь, столько мусора. В 91-м году откуда они все это брали? Вот откуда, блядь, эти звуки? Блядь, все сами, пиздец, все сами, блядь, на синтах. Я в ахуе. Кедр Ливанский, ща гляну. Еба, вот это стук бамбука, я в ахуе. Бля, ну они психопаты, это пиздец. Под психоделами просто, блядь, так страшно станет. Пиздец вообще. Я потом тоже гряну. Ну вот и Кедр Ливанский, это походу то, что сейчас, да, популярно? Современный лоу-фай. Ебать, ну это дурка вообще жесткая. Давай посмотрим клипчик. Ну это да, уже прям по звукам слышно то, что что-то ну, что-то наше из нашего времени. Но это легкая уже какая-то штука. Ария одна. Ну, вокал охуенный, но это уже не то. Вот про стук бамбука, блять, это прям очень сильно. Маковые поля? Ой, вокал хороший.
какая-то. Там же ничего не видно, да? Я ничего не видел. Вот такой вот мне нравится, вот. Такой какие-то глубокие синты пошли, пулялки вот эти. Ничего страшного, работай в свое удовольствие. Я отдыхаю в свое удовольствие. Бля, ну вот тут хорошо, вот тут мне нравятся звучки. Где тапок? Ну, мне нравится то, что атмосферно. Ну, атмосфера вокал добавляет очень сильно. Но по сравнению с бамбуком, ну, это очень сильно уступает. Бамбук, пиздец. Я прям... Это сумасшествие какое-то, что они, блядь, делали в 90-х годах. Реально, с ума сойти можно. Это тоже что-то современное, да? Современный лоу-фай. Все пронесется, я не Это, я так понимаю, это уже группа, да? заметил вдруг, как над тобой поднялось солнце. Ну, это вот лайтовая музыка. Тут никакой психоделики, ничего сумасшествия никакого нет. Хочется вот этих несвязанной херни какой-то, но которая, блядь, она не связана по отдельности, но ты когда отдаляешься и смотришь целиком картин, ты такой, ебать, так вот оно что. Но тут такое, оно какое-то легкое, поверхностное, мелодичное. Не то. Оно, это не так цепляет. Более пресное, не кусается. Жестче хочется. Ну, я люблю более жесткое. На нам кадре видно, что пролетает мимо тебя. Это как будто... Это уже попсовый лоу-фай. А там прям жесткий андеграунд какой-то был. Ну, стук бамбука, блядь. Серег, спасибо тебе большое за такое открытие. Стук бамбука в 11 часов, это скроется в прошлом самый важный миг, и вот он уже кажется пошлым. В воздухе нити цепляются за лицо, и из руки сыпятся крошки. Вот это вот прикольно. Вот такие моменты мне нравятся очень сильно. А у бамбука, блядь, все из таких моментов. Тут такие мазки какие-то.
по всей картине, а там вся картина, блядь, из таких микромазков сделана. Dead Grips это что-то из старого или что-то из жесткого? Сейчас я это досмотрю, включу Dead Grips. Ну, блядь, ну стук бамбука, бля, я не знаю. Пока переплюнуть тяжеловато. Прям там, блядь, мозги чуть-чуть поплавились. В хорошем смысле. Так, сейчас женский вокал, да, я слышал. Бля, ну для лоу-фай как будто и нужен женский вокал. Мужской вообще не подходит. Он выбивает как-то атмосферу всю. Все пронесется, я не заметил вдруг, как на тобой поднялось солнце. И такое, как будто, знаешь, вот, солидарен со мной. Как будто вот у Ice Peak хорошо, вот, то, что там полу какое-то церковное, что ли, пение, вот такое надо. Вот распев именно церковный, вот как будто вот, может, я неправильно изъясняюсь, но вот что-то вот похожее. Как будто вот хор монашек поют, вот такое вот нужно. В смазанном кадре Бля, тут женщина будет петь? Я хочу женщину. сыпятся. Вот, охуенно, вот. Может, это и он просто высоким голосом поет, но намного лучше звучит. Все равно вот этот мужской бас, он, ну, не вписывается. Все пронесется. Ну, нет, это вообще мимо, это мимо. Ну, Dead Grips это... смертельный грипп. То... Ну, это что-то не русское, да? Ебать. Бас уже ебет. Бля, жестко. Out of the shadows, barrage of witch tongue, cobra spit over apocalyptic cold. Killer cauldron smoke, stop music seriously. It goes. Can't stop the groove. Вот With второй. clear off them locks, relentless raw movement for the knock. Вот про это ты говоришь? No love? Everything you want, ever did what we got it one knock. Come get us together in that hole and watch me drop this cold guillotine death sentence. Ой, блядь. It goes. Hidden all between and beneath every fragmented figure of speech, tongue in reverse whenever. Бля, ну он вообще ёбнутый. Блядь. И чё, подожди, это тоже типа лоу-фай, ну вообще же не похоже. Просто, ну, то, что синты какие-то прилетают. Тут, блядь, тут слова не нужны. Вот если бы он просто орал бы, было бы еще пизже. То, что он читает, это, ну, хорошо, это там его какой-то творческий порыв, но если бы он просто вот орал бы моментами, было бы намного пизже. Вот, и вот такая вот хуйня. Бля, просто иди в машине едем. Head of a trick in a bucket, body of a trick in a bag.
and thrown in the fire like fuck it. Gotta burn it before it goes bad. But too many times been disgusted by the stench of riding such a drag. Короче, идея для клипа. Давай вот мы поедем в тачке, просто снимем, и все, вот клип будет у нас такой. И я буду Зика-Зика кричать. Get broke by the street like bloodstained glass. Choke on these nuts to the very last. It goes, it goes, it goes, it goes. Вот это пиздато. Killing machine. Yeah! They listen to me. Зика, Зика, Зика. Разъёб. Я! Зика, Зика, Зика. Бля, вот это вот разъёб. Я! Я! Бля, вот это пиздато. Tinted windows, bulletproof. The slip not fixing rope to noose to the gravestone grinder of cold steel. The passion that blinds me, so I feel you. They go to it, flows through our veins, blows through our tunnels and rattles our chains, and they all fall down. О, блять, вот тут очень хорошо. Как вкусно. Ебать. О, ёбаный ротик. Блять. Я обожаю такую хуйню. Вот эти вот всякие трески, писки, блядь. В конце прям вообще разъебал. Прям очень хорошо в конце было. Так, а это что? Как? No love. Это с реп-базы, что ли, они где-то репетировали? Бля, он руками ебашит. Бля, там же руки были, чё он тут палками играет? Подожди. Да, он руками хуячит. Бля, если он так на репетиции делает, что, блядь, на концерте у него происходит? Бля, вот это... Бля, шикарно. Бля, ну не надо читать. Что он, блядь? Он моник лизал? Он лижет моник. Бля, он психопат вообще. Racket snitch talking to kill you. Corner pocket consume you. Too many hoes in my motherfucking meal. Asking if I know how my motherfucker feels. Motherfucker feels. Split them choke, flip them boat. Dead bitch flow, swollen corpse. No remorse, navigate it. Of course I can make you scream, but if you ask for more. Bullshit, matador, grab the floor, rip it, crack to a board. You ramble while I check my phone.
Who's this? Assassin Wolf. Music drifts I have no. Choose this life, give on your ride, give on your ride, give on your ride, give on your ride, give on your Вот из подобного надо. Просто крики какие-то, зацикливания. Был бы намного Ну, блин, зачем он читает? ride, give on your ride, give on your ride, give on your ride. Валяйся на сцене, ходи на руках, кричи, все, это твоя работа. Дайте скрипа, дайте скрипа. Вилкой по стеклу поделайте. What too much? Couldn't handle it up. Feel down on spiral staircase winding your hill. Но когда барабанщик руками долбил, вообще круто было. Fuck it now, I can't quit, we'll never be the same. Опа. I got that attitude, you got no thing. I'm fit to hurt, you gives a fuck about the way I move. Wait, dark matter, flu state of consciousness, blue straight through. You won't do shit but beg me to do this. Again and again and again and again. Strangler, clutch, sine wave, deconstruct my way or no way. Banging, hey, making lust, loosen us, shake, shake it up. Booyah, zero bits made to be crushed. Came like what? Now you crave my touch. Flat busted on Broad Street, can't cup it. Say you wasn't lying, man. I done been done with time. Headhunter, fuck the bank, straight slang, rubber slang, hit me, new. Но они ёбнутые, вообще психонавты. Энергия разъёб вообще. Там что-то плохое было, осуждаю. Нахуй барабаны. Но вот это, да, вот это поинтересней. Вот тут вот в конце вообще заебись было. Вот тут. 16 лямов, нихуя себе. Вот такое мне очень нравится. Вот, блядь, и все, и дико-дико ему кричать. И разъеб будет. Бля.